чего ты плачешь при шивании на платье желтую звезду? Вот такое украшение, хорошо к щенку на шею. Я его сейчас же приведу. А куда уводят наших? Может, там совсем не страшно? Может, там игрушки, и еда? Мне сказал какой-то дядя, сквозь очки бумажку глядя, что на завтра нас возьмут туда. Посмотри, какая прелесть! Здесь оркестр играет фрейлихс. Но почему так много здесь людей? Мама, ну скажи мне, мама, кто тут вырыл эту яму? И зачем нас ставят перед ней? Что ты плачешь? Ты не видишь? Их язык похож на идиш. Но почему все пьяные с утра? Может быть, в войну играют, раз хлопушками стреляют? Мама, это вовсе не игра. Мама, отчего ты плачешь? Мама, отчего ты плачешь?